Рухнет ли НАТО в этот раз? О чем говорили генсек Альянса Рюте и Трамп за закрытыми дверями? Кто еще, кроме России, против того, чтобы в НАТО приняли Украину? Почему выборы в Венгрии еще не закончились, а их результаты уже ощутимы? Привет, меня зовут Владимир Рунец, и это программа «Смотрите сами». Анализируем вместе главные события недели, подытоживаем и делаем собственные выводы, чтобы нами точно никто не мог манипулировать. Каждый день независимую журналистику пытаются искоренить. Поэтому я вас очень прошу, поддержите наш проект и поставьте лайк этому видео, так его посмотрят больше людей. Буду также благодарен за ваши комментарии, ну и подпишитесь на нас и здесь, и в соцсетях, вся информация к описанию к этому видео. Парламентские выборы в Венгрии как лакмусовая бумажка. Сколько еще выстоит союз Запада, США? Кто кого поддержал и что будет дальше? Об этом и не только подробно в этом блоге программы. Этот выпуск выходит в эфир 12 апреля. В аккурат, когда венгерцы идут на избирательные участки для того, чтобы определить, каким будет следующий парламент и кто же в итоге будет править страной. Сегодня, в день эфира, говорить о результатах этих выборов еще, конечно же, очень рано. Всякое может случиться. Анализ результатов я оставлю для следующей программы. Но еще не состоявшиеся венгерские выборы точно внесли большие изменения в глобальную игру. Виктор Орбан у власти в стране долгих 16 лет. Не Путин, конечно, но все равно долго. Давайте поговорим о результатах его правления. Чего Орбану точно удалось добиться с 2010 года, так это переписать Конституцию под себя, никого не напоминает. Поднять под себя суды и СМИ, сконцентрировать всю власть в стране в руках однопартийцев Фидес. Чуть не оговорился и не сказал «Единая Россия». И снова можно сравнивать с кем-то очень известным. Орбан все время кичится стабильностью. В стране действительно она есть. Там все стабильно плохо. Ведущие мировые экономисты называют Венгрию бедным родственником ЕС с самыми низкими экономическими показателями. Справедливости ради я вам скажу, что первые 10 лет Орбану действительно удавалось добиться многого. В страну хлынули инвестиции, уровень безработицы значительно снизился, и экономика действительно подросла. В конце концов, венгры же не идиоты голосовать за того, кто будет делать им плохо. Но в этой позитивной истории есть один маленький нюанс, о котором Орбан и его приспешники предпочитают молчать. Все эти плюшки населению удалось предоставить не благодаря нему, Орбану, а вопреки. А вот кого действительно стоило бы поблагодарить, так это ненавистный Брюссель, который действительно при помощи дотаций и ассигнований смог обеспечить весь этот рост, о котором я говорил. Но если сегодня посмотреть на политическую рекламу Орбана, то может сложиться впечатление, что ЕС чуть ли не главный враг страны. Ничто так не подрывает экономику, как коррупция. И она, родная, тоже одно из достижений Орбана на посту премьер-министра Венгрии. По версии самых респектабельных европейских изданий, например, The Times, Венгрия – самая коррумпированная страна Евросоюза. Практически все большие госконтракты сконцентрированы в руках друзей и родственников Орбана. Ну и за время его правления все олигархи из его круга разбогатели еще больше. В Венгрии коррупция – это не проблема, это основной механизм власти. А свободы слова в стране практически нет. Все большие СМИ контролируются правительством, на независимых журналистов оказывают давление и угрожают расправой. Орбан – опытный игрок на информационном поле, но играть он привык без правил. Так, например, журналисты, опубликовавшие разоблачительные материалы про связи Орбана и Сиярто с Москвой, вынуждены были нанимать себе частную охрану. Во внешней политике все еще более запутанно и интересно. Орбан откровенно играет на два фронта, а тут немного позже будет поправочка. Он настолько любит Путина, насколько ненавидит ЕС. Вот просто все проблемы Венгрии, конечно же, из-за ловкой руки Евросоюза. Руки, которая при этом Венгрии дает миллиарды евро, чтобы уровень жизни венгерцев хоть как-то соответствовал нормам этого самого ЕС. А Москву он любит за газ и нефть. Очень любит. Но предпочитает, чтобы между Венгрией и Россией была как можно большая буферная зона. Украина с точки зрения Орбана на эту роль как раз-таки очень подходит. Ну то есть в его системе координат Украина должна быть слабой и порабощенной Москвой, что по идее будет предотвращать попытки Кремля вмешиваться во внутренние дела уже самой Венгрии. Все мы знаем, что Венгрия – камень преткновения для Украины, как в ЕС, так и в НАТО. Будапешт либо выторговывает себе у Брюсселя какие-то плюшки, блокируя украинские вопросы, либо просто замораживает помощь совсем. Ну, потому что может себе позволить.
В конце марта, думаю, вы помните, я вам рассказывал о том, что министр иностранных дел Венгрии Петр Сиярто звонил Лаврову и докладывал обо всем, о чем министры совещались на уровне ЕС. Но на последней предвыборной неделе подробностей в этой истории появилось еще больше. Так, 8 числа целый ряд европейских СМИ опубликовал расшифровки телефонных разговоров Сиярто с Лавровым. Между двумя министрами, оказывается, существовал постоянный неформальный канал связи, через который шел регулярный обмен информацией. Одной из главных тем разговоров, которые обсуждалось между чиновниками регулярно, были права нацменьшинств. Ну, давайте так. Страна, где на права большинства настолько хотели чихать, что выключили практически весь уже интернет, обсуждают с другой страной, где интернет пока не выключили, но на права людей чихать хотели в равной степени права меньшинств. На самом деле Россия продвигает свою идею, что русский язык в Украине должен быть государственным. Да и венгерское правительство устами Сиярто обещало им всячески в этом содействовать. Права они обсуждали, понимаешь. В целом, пишут журналисты-расследователи, с помощью Сиярто Кремль получал чувствительные сведения о внутренних процессах в ЕС. Например, о позициях стран сообщества по важным для России вопросам, в том числе касающихся санкций и поддержки Украины в ее оборонительной войне. На секундочку. Сиярто также пытался выведать у Лаврова ценную для себя информацию. Например, после встречи Путина и Трампа в Анкоридже венгерский министр просил Лаврова поделиться с ним закулисными деталями. В тот период в Европе беспокоились, что окончание войны обсуждалось в обход Украины и ЕС. Ну и Венгрия действовала как представитель России в ЕС, используя в качестве рычага давления энергетику. Нормальный такой член Евросоюза, надежный, да? Ну и пришло время поправки, которые я вам обещал. На самом деле венгры играют не на 2 даже фронта, а на 3. Там же есть еще Трамп, которого правительство Орбана уже просто не знает, куда еще поцеловать. К Трампу я еще вернусь. Как и любой путинофил и трамполюб, Орбан всеми силами все эти годы отстаивал так называемые традиционные ценности. И даже пытался сделать что-то действительно хорошее. Например, увеличил выплаты молодым семьям, надеясь так поднять рождаемость. При этом, конечно же, воевал с ветряными с мигрантами и отстаивал христианскую Европу. Рождаемость в Венгрии, правда, не взлетела. Да, кстати, было время, когда Орбан ездил на машине, на заднем стекле которой была так называемая карта Большой Венгрии, куда входили когда-то не только земли современной Украины, но и соседних Австрии со Словакией, чем он несказанно бесил своих соседей. Что это, международная политика или дань традициям, вы уж тут смотрите сами. В итоге тщательно спланированная система Орбана начала трещать по швам. Нынешняя оппозиция, которая обещает свергнуть этот режим на выборах, кстати, выходцы тоже из партии Орбана Фидес. Петер Магяр откололся от правительственной тусовки и возглавил собственную политсилу ТИСа, которая теперь лидирует по всем опросам. Предвыборная кампания партии Орбана очень показательна. Она построена не по классической схеме, когда политик выбирает срез каких-то проблем в стране, которые в случае избрания или переизбрания обещает в итоге решить, а на разжигании вражды с соседней Украиной и Европейским Союзом, который всеми силами пытается спасти Венгрию от краха. Таким образом, внутренние выборы в Венгрии – это совсем не внутренняя история, это чистая воды геополитика. Орбан пытается отстаивать интересы Путина в западном мире, и тут у него появился мощный союзник в лице США. Точнее сказать, даже не США, а Трамп и его администрация. Тут вам и сказки про то, что Украина якобы готовит вторжение в Венгрию, и что ЕС ей в этом способствует, и что Киев специально хочет лишить венгерское население энергии, потому что нефтепровод «Дружба», через который качается российская нефть, якобы остановился по настановке Зеленского, а не из-за российских обстрелов. В понедельник Орбан едет на границу с Сербией. И это не просто часть его избирательной кампании. Он едет туда как премьер-министр предотвращать, внимание, теракт. На этот раз версия была такая, что украинцы якобы хотели подорвать газопровод, через который поступает и российский газ. Информацию Орбан получил якобы от сербского правительства. МИД Украины, конечно же, опроверг все слухи о намерении как-то навредить Балканскому потоку, заявив, что это, вероятно, российская операция под чужим флагом. И тут, конечно, можно было сказать, что Украина, естественно, будет все отрицать. Но
Но сербские власти не стали подыгрывать Орбану, несмотря на то, что о найденной якобы взрывчатке ему сообщал лично президент страны Александр Вучич. Официальный Белград не только не обвинил Украину, но и прямо заявил об отсутствии доказательств украинского следа, и это существенно ослабило возможность Орбана использовать этот скандал в свою пользу. Укрепить избирательные позиции своего союзника в Европе попытался Трамп. В середине недели в Венгрию приехал вице-президент США Джей Ди Венс, который не просто не был нейтральным, он открыто поддержал Орбана, пришел на его избирательный митинг и прямо оттуда позвонил Трампу. Шоу еще то, смотрите сами. Здравствуйте, господин президент. Как дела? Привет. Эй, Джей Ди, не могли бы вы уделить мне секунду? Я просто... Вау, какая у вас там толпа, Джей Ди. Господин президент, вы выступаете перед примерно 5000 венгерских патриотов, и я думаю, что они любят вас даже больше, чем Виктора Орбана. Ну, я не могу в это поверить, потому что я люблю Венгрию и люблю этого Виктора. Скажу вам, он фантастический человек. У нас были прекрасные отношения, и он отлично справляется со своей работой. Венс приехал не просто так. Конечно, очевидная цель – это поддержать Орбана. Но была у этого театрализованного визита еще и другая цель – послать сигнал странам Западной Европы. Администрация Трампа всеми силами сейчас пытается унизить страны ЕС за отказ воевать в войне против Ирана. И Венс открыто критиковал европейцев. Бюрократы в Брюсселе пытались разрушить экономику Венгрии. Они пытались снизить энергетическую независимость Венгрии. Они пытались поднять цены для венгерских потребителей. И все это они делали потому, что ненавидят этого человека. Но я думаю, что я бы посоветовал венгерскому народу задать себе вопрос не о том, кто за или против Европы, не о том, кто за или против Соединенных Штатов Америки, а кто за вас, кто за народ Венгрии. По моему опыту, я видел человека, который яростно отстаивал интересы Венгрии. Я здесь, чтобы помочь ему в этой избирательной кампании. Кроме всего прочего, Венс бросился с нападками и на Украину. И в очередной раз обвинил Зеленского в нежелании заключать мирное соглашение с Москвой. Мол, торгуются за какие-то несколько квадратных километров территории. А в это время люди-то гибнут. Стоит ли территория человеческих жизней, задавался вопросом Венс. Ну, во-первых, мог бы уже и в Киев заехать, посмотреть на людей, которые гибнут от российской агрессии не только на фронте, но и в тылу. Из Будапешта в Киев есть, кстати, прямой поезд, если что. Во-вторых, интересно, как бы Венс реагировал, если бы речь шла о территориях, которые пытаются нагло отжать у США. Вопрос, конечно, открытый, тут уж смотрите сами. Европейцы жестко отреагировали на приезд американского вице-президента в Будапешт. Так, канцлер Германии Фридрих Мерц заявил, что это прямое вмешательство в выборы внутри европейской страны. Польский премьер Дональд Туск сделал несколько хитрее. Ранее он заявлял, что политика Европы не будет решаться в Вашингтоне. Ну а в пятницу потроллил своего политического оппонента, лидера ныне оппозиционной консервативной партии «Право и справедливость» Ярослава Качинского. Туск в своем посте в X вспомнил слова Качинского еще в далеком 2011 году, когда тот выразил надежду, что политический успех Виктора Орбана в Венгрии повторится еще и в Варшаве, в смысле прихода к власти консервативных сил. Качинскому не удалось добиться Будапешта в Варшаве, но очень вероятно, что уже с воскресенья мы увидим Варшаву в Будапеште, написал Туск, намекая, что предчувствует поражение партии Виктора Орбана после десятилетий у власти. Похоже, чем ближе были выборы, тем больше все понимали, что эпоха Орбана в Венгрии проходит. Российская «Медуза», к примеру, писала, что это осознали даже в Москве. Сразу два источника, близкие к политическому блоку администрации Путина, рассказали изданию, что надежды на то, что Орбан и его технологи смогут переломить ситуацию и выиграть выборы по парспискам, сначала были. Потом желательным сценарием стала считаться победа хотя бы с учетом одномандатных округов. Сейчас же в Кремле допускают, что и этого не будет. Впрочем, как я уже сказал, безусловно, результаты этих выборов важны. Но даже не зная пока, чем все это закончится, могу вам сказать, что эти выборы показали, кто есть кто и кто преследует чьи интересы. Выборы в Венгрии – это яркая демонстрация настоящего отношения администрации Трампа к странам Европы. Они четко подсветили союзников Путина в западном мире и заставили задуматься о том, что же делать сегодня, чтобы у Европы было
завтра. Ну а вы, если смотрите этот выпуск в интернете, пожалуйста, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш YouTube-канал, нажмите на колокол, чтобы ничего не пропустить, и обязательно оставляйте комментарий. Война, угрозы перемирия, торги за нефть, раскол союза западных сил, НАТО между молотом и наковальней и заигрывание Трампа с Путиным. Давайте в этом блоке со всем этим разберемся подробно. Война на Ближнем Востоке, безусловно, была одной из ключевых тем недели. И в итоге закончилась перемирием, адвокатом которого стал Пакистан. Неожиданный новый игрок на политической арене. Страна, о которой редко говорят в наших широтах, тем не менее сыграла ключевую роль в конфликте на Ближнем Востоке. Кстати, Пакистан входит, если что, в страны ядерного клуба. Но почему именно он? Издание RFI пишет в большой аналитической статье, что еще не так давно эксперты осторожно оценивали роль Исламабада в миротворческом процессе. Однако именно пакистанский премьер-министр Шахбаз Шариф попросил пойти на прекращение огня, чтобы дать дополнительное время для достижения устойчивого мира путем переговоров. Это один из крупнейших дипломатических успехов Исламабада за последние годы. Хотя я, наверное, бы сказал, что это единственный дипломатический успех Исламабада. Подозреваю, что вы не знали, что Пакистан – одна из немногих, если не единственная страна Персидского залива, поддерживающая хорошие отношения как с США, так и с Ираном. Авторы материала отмечают, что Пакистан – страна со второй по численности шиитской мусульманской общиной в мире после Ирана. Помимо общей 900-километровой границы, Пакистан с Ираном объединяет еще и глубокие исторические и культурные связи. В 1947 году британская Индия разделилась на два независимых образования – Индию и Пакистан. И именно Иран первым в мире признал суверенный статус Пакистана. У Ирана же и США нет такого прямого дипломатического взаимодействия. В Иране нет американского посольства, как нет иранского на территории США. Ну и если интересы Вашингтона в Иране представляет дипмиссия Швейцарии, то интересы Тегерана в США представляет посольство Пакистана. Трамп публично признает, что Пакистан знает Иран лучше, чем кто-либо еще. К этому следует добавить еще и крепкие личные связи, установившиеся между главнокомандующим пакистанской армией маршалом Асимом Муниром с президентом США. В прошлом году Мунир вместе с премьер-министром Шахбазом Шарифом ездил в Вашингтон на фоне обострившегося конфликта с Индией. Тогда Шариф высоко оценил участие американского президента в урегулировании, а Мунир поддержал претензии Трампа на Нобелевскую премию мира. В общем итоге, в пятницу 10 апреля иранская правительственная делегация прибыла в Пакистан для переговоров со Штатами. И хотя Трамп все время заявлял, что в Иране просто некому вести официальные переговоры, потому что вся верхушка страны уничтожена, делегацию все же возглавляет спикер парламента Мохаммед Багер Галибаф, выходец из корпуса стражи исламской революции. В состав иранской делегации также вошли министр иностранных дел Аббас Аракчи, секретарь Совета обороны Али Акбар Ахмадиан, глава Центробанка Абдалнасер Хемати и несколько депутатов парламента. Штаты же представляет вице-президент Венс, который приехал в Исламабад прямо с предвыборного митинга Орбана в Будапеште. Чем все это закончится, пока большой вопрос. Однако многие аналитики пишут, что это перемирие может и не перерасти в мир. Трамп просто взял какую-то передышку. Еще в начале недели все выглядело совсем печально. После двухдневного дедлайна для разблокировки Ормузского пролива Трамп продлил его до 10 дней. Ну а потом обещал, что уничтожит целую цивилизацию. Причем пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт заявляла журналистам, что слова американского президента не стоит считать фигурой речи. Он, мол, сказал именно то, что хотел сказать. Подтверждения, что переговоры состоятся, долгое время не было. Спикер иранского парламента Мохаммед Багер Галибаф, который, как уже тогда ожидалось, должен был возглавить иранскую делегацию, заявлял, что до начала переговоров противники Ирана должны прекратить удары по Ливану и разморозить иранские активы. В итоге Армагеддон все же поставили на паузу, а Трамп, как это ни странно, заговорил даже о смягчении санкций против Ирана и предложил, что ядерную пыль они будут вывозить вместе. Ну а Ормузский пролив будет коммерциализирован. На самом деле пролив, через который идет пятая часть мировой нефти, разделяет две страны – Иран и Оман. Обе считают его своими территориальными водами. Но при этом весь остальной мир считал пролив международными водами, и поэтому танкеры, которые там проходили, никому ничего за это не платили. Трамп же предложил это изменить. Ну то есть
как это все выглядит. США и Израиль начинают утюжить Иран, который помогает России уничтожать Украину, несет прямую угрозу как Израилю, так и многим другим странам. И тут добрый день, давайте вместе брать мзду с танкеров. Ничего личного, как говорится, только бизнес. Венс назвал перемирие с Ираном хрупким. И это тот редкий случай, когда с ним можно согласиться. А вот Трамп сразу же объявил о своей победе. Поддакивал ему и его министр войны Пит Хексет. Общаясь с журналистами в Пентагоне, Хексет заявил, что для Соединенных Штатов это была, цитирую, «военная победа с большой буквы, историческая и сокрушительная». Ведущее мировое государство, спонсор терроризма, оказалось совершенно неспособным защитить себя, свой народ и свою территорию, сказал он. Но тут возникают крепкие сомнения. Во-первых, при всей огневой мощи США и Израиля сломить намного более слабый Иран им так и не удалось. Как не удалось, по сути, и сменить режим. На манеже все те же. Иран выбрал для себя, как оказалось, эффективную тактику затяжной войны на истощение, и эту войну США с Израилем хорошо ощутили. Победить Иран на поле боя за 3 дня они не смогли. Такое впечатление, что они просто скопировали сценарий Путина за 2022 год и начали бег по тем же граблям. Не менее громкие заявления поступают из Тегерана, где тоже говорят о сокрушительной победе. Первый вице-президент Ирана Мохаммед Реза Ареф написал в социальных сетях, что мир приветствует новый центр силы и началась эра Ирана. 11 апреля авторитетное издание Axios написало, что правительство Ливана и администрация президента США Трампа обратились к Израилю с просьбой о паузе в ударах по Хизбалле до начала прямых переговоров между Израилем и Ливаном на следующей неделе. В публикации отмечается, что израильская наступательная операция в Ливане стала как раз камнем преткновения в переговорах между США и Ираном, который утверждает, что Израиль нарушает режим прекращения огня. США же отрицают, что режим прекращения огня распространяется и на Ливан, но при этом обратились к Израилю с просьбой о деэскалации. В общем, заявления громкие, результаты тихие. Каким будет итоговый договорняк, непонятно. Что понятно сегодня? Сегодня понятно, что война против Ирана для Трампа – это еще и война против союзников по НАТО. Только за последние 2 недели Трамп несколько раз угрожал вывести Штаты из состава Альянса. Путин в восторге. 9 апреля генсек Альянса Марк Рюте ездил к Трампу, что называется, на ковер. Они провели закрытую встречу, и многие ожидали, что именно на этой встрече Трамп как раз и объявит о выходе США из НАТО. В итоге США пока все еще член Альянса. После встречи Трамп пошел в соцсети, нажал капслок и написал: «НАТО не было рядом, когда они были нам нужны. Их не будет рядом, если они понадобятся нам снова». Рюте же пошел на CNN и описал встречу с Трампом как очень откровенную и очень открытую, несмотря на явные разногласия. Но откровенная встреча не означает хорошая встреча, ведь откровенно могут и послать. Белый дом не раскрыл подробности разговора. Известно, что генсек НАТО провел в администрации более 2 часов, но хронометраж его личного общения с Трампом неизвестен. Целью визита Рюте было убедить Трампа, что сохранение членства в НАТО отвечает интересам США. Показательно, что, отвечая на вопрос о роли НАТО в продолжающемся конфликте с Ираном, пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт в среду процитировала президента, заявив, что НАТО, цитирую, «прошло проверку и провалилось». Как отмечают обозреватели BBC, Рюте, по всей видимости, пытался донести до Трампа, что многие европейские страны не препятствовали американской операции, и в интервью CNN он подчеркнул, что большинство стран региона помогали с логистикой, предоставляли свои базы и открывали свое воздушное пространство. Поэтому картина не такая однозначная, подытожил Рюте. На вопрос, стал ли мир безопаснее, чем до войны США и Израиля с Ираном, Рюте ответил: абсолютно. Он добавил, что члены НАТО не считают операцию незаконной, а большинство союзников признает, что ликвидация ядерного потенциала Тегерана была необходима. Интересно, что телеканал Fox при этом подал это абсолютно как якобы ответ Рюте на вопрос, стал ли мир безопаснее при Трампе. Ну, что я хочу сказать. Спасибо, что в этот раз генсек Союза 32 стран не стал называть Трампа, по крайней мере, папочкой. Что у Рюте получается хорошо? У него получается хорошо 2 важные вещи. Первое – собирать деньги, за которые НАТО закупает оружие у США для Украины. Несмотря на то, что сегодня война против Ирана несколько замылила войну Путина против Украины, война эта не закончена, и Путина все равно нужно сдерживать.
Второе. Рюте постоянно напоминает, что эта война, собственно, идет. Как ни странно, но многим нужно напоминать. Даже на 5-м году полномасштабной и на 13-м году российской прокси-войны в целом. При этом Генсек, выступая в Институте Рональда Рейгана в США, заявил, что на состоявшемся летом 2024 года саммите НАТО в Вашингтоне страны-члены Альянса объявили о необратимом пути Украины в НАТО. При этом членство в НАТО было бы идеальной гарантией безопасности для Киева. Тут сложно отрицать. Однако сейчас этот процесс тормозит ряд стран, и Рюте их назвал. Германия, Словакия, Венгрия и США. Словакия, Венгрия, тут все понятно. Фица и Орбан – прокси Путина в Европе. Они отрабатывают за газ и нефть. Ну и, может, еще кое-какие плюшки. По поводу США тоже все очевидно. И нет, не нужно идеализировать Байдена. Старина Джо тоже был не в восторге от идеи, что Украина может стать частью коллективной безопасности в Европе. В то же время Рюте заявил, что Альянс интегрирует полученные Украиной военные навыки в собственные планы обороны, в частности, в части развития беспилотных систем и средств противодействия им. Украинцы – мастера в этом. Зеленский разумно поехал на Ближний Восток помочь странам этого региона противодействовать угрозам дронов из Ирана, сказал генсек НАТО. Как это воспринимать, вы уж смотрите сами. Моя интерпретация такая. Украина помогает нам победить Иран. Мы помогаем Украине выжить на минималках, лечим раковую опухоль гомеопатией и удивляемся, что эффективность низкая. Что ж, не плацебо, и на том спасибо. Небольшое, но важное отступление от темы. Крепко уважаемое мною издание «Политика» пишет, что Зеленский действительно неплохо съездил на Ближний Восток, несмотря на то, что Трамп по этому поводу брызжет слюной. Так вот, «Политика», ссылаясь на слова Зеленского, пишет, что после заключения соглашений с Саудовской Аравией, Катаром и Арабскими Эмиратами Украина будет получать жизненно необходимые ископаемые энергоресурсы от стран Персидского залива в обмен на оказываемую им оборонную помощь. Кроме этого, страны залива пообещали Зеленскому поставлять еще и перехватчики ракет и предоставлять финансовую помощь. И самое главное, аналогичные соглашения сейчас готовятся и с Оманом, и с Кувейтом, и с Бахрейном. И кроме всего прочего, эти договоры – бесспорное подтверждение победы Украины в дипломатической войне еще и с Трампом. А вот глава Офиса президента Украины Кирилл Буданов заявил, что мирное соглашение с Россией близко к заключению. При этом он допустил, что Россия может еще и отказаться. Может и отказаться, а может и на словах согласиться. Ну а на деле мы все не раз видели, чего стоят договоренности с Москвой. Лично я не понимаю, как можно заключать мирное соглашение без прописанных на бумаге гарантий безопасности. Пока о них только говорят, но их еще никому не показывали. Главное, чтобы не Будапештский меморандум версии 2.0, ну или там ленд-лиз Байдена, который тоже все видели, но он ни одного дня так и не работал. Пока все это выглядит очень странно. Зеленский 9 апреля заявил, что США игнорируют тот факт, что Россия помогает Ирану, и все потому, что Трамп доверяет Путину. И это несмотря на неопровержимые доказательства. Британский «Гардиан» пишет, что украинский президент рассказал, что российские военные спутники сфотографировали критически важные объекты энергетической инфраструктуры в странах Персидского залива и в Израиле, а также расположенные там базы армии США по всему региону, и передали эти данные Ирану для последующих ударов. Как это все выглядит сейчас? Россия воюет против Украины, а Иран ей в этом помогает. США и Израиль воюют против Ирана, а Россия помогает Ирану. Причем в случае с Израилем Москва даже расписала методичку для Ирана, где все цели поделены на 3 категории по степени важности. Бери и бей. Ни США при этом, ни Израиль не помогают Украине противостоять России. Кавардак такой, что теперь непонятно, где в этой лодке НАТО и Европа. Трамп и Путин оба пытаются покорить Старый Свет при помощи Орбана. И Европа полагается на то, что в случае прямой агрессии Москвы поможет ей себя защитить Украина. Черт знает, что вообще происходит. Есть еще и Британия, правда, которая в свое время не без подзуживания Трампа зачем-то вышла из ЕС и теперь, похоже, об этом жалеет. А есть еще и НАТО, в котором Трамп обещает никому не помогать в случае опасности, ведь он обижен, что НАТО не помогает ему воевать против Ирана, которому помогает Москва, которая также угрожает Европе. В пятницу, 10 апреля, британский премьер Кир Стармер раскритиковал и Трампа, и Путина, и обвинил их в росте цен на энергию. «Я сыт по горло, что семьи и бизнес по всей стране видят, как их счета за энергию то растут, то падают из-за действий Путина или Трампа по всему миру».
Кстати, Штаты продлевают послабление санкций против России, чтобы та могла и дальше продавать нефть странам, которые эту нефть покупают. Короче говоря, наверное, когда-то мы в этом всем разберемся. Но это точно будет не сейчас. И, скорее всего, не скоро. Впрочем, смотрите сами. Ну вот, на этом у меня все. Пока все, но я уверен, что следующая неделя будет не менее интересной, так что увидимся. Еще раз прошу, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш YouTube и профили в соцсетях. Вся информация есть здесь, внизу в описании к этому видео. Ну и надеюсь, мне удалось спровоцировать вас на комментарии. Я все читаю. Меня зовут Владимир Рунец. Пока.